друзі! у нас на гасті голова спілки вірмен України в Кіровоградській області Тігран Хачетрян, голова спілки вірменської молоді України в Кіровоградській області Шаген Газум'ян, а також голова спілки вірменських жінок Кіровоградщини та Сурківна. Доброго вам ранку всім доброго ранку. Ми підготували невеличкий сюжет на тему, на яку сьогодні будемо спілкуватися. Геноцид вірмен. Прошу, давайте подивимось його разом. 24 квітня 1915 року займає особливе місце не лише в історії геноциду вірмен, а й в історії вірменського народу в цілому. Саме в цей день в Константинополі почалися масові арешти вірменської інтелектуальної, релігійної, економічної і політичної еліти, що призвело до повного знищення цілої плеяди найвидатніших діячів вірменської культури. Так за повідомленнями американців, у квітні травні було заарештовано вірменських діячів культури у ванні в Харпоте першими під удар геноцидальної Шини потрапили представники вірменської інтелігенції. Мотою геноциду було позбавлені вірменського народу навіть найменшого шансу самоорганізовуватися перед лицем небезпеки повного винищення. Схема була проста, але ефективна. Першими ліквідовувалися представники еліти. Після цього починалося знищення інших. Всього протягом декількох тижнів в одному тільки Константинополі було заарештовано близько 800 видатних вірмен, з яких вже до кінця літа мало хто залишився в живих. Геноцид здійснювався шляхом фізичного знищення та депортації, включаючи переміщення цивільного населення в умовах, що призводять до неминучої смерті, за підрахунками жертвами геноциду стали півтора мільйони вірмен. Удар нанесений вірменському народу младотурецьким режимом навесні влітку 1915 року, виявився безпрецедентним за своєю руйнівністю. Саме тому росіяні сьогодні по всьому світу вірмени визначають 24 квітня як день поминання жертв геноциду. У вірменії в цей день десятки тисяч людей здійснюють схожі Одження до меморіалу геноциду на пагорбі Цицернака Берт в Єревані. В вірменських церквах в усіх країнах світу сьогодні проводяться богослужіння. А, розкажіть, будь ласка, що буде відбуватися у Кіровограді у цей день? 24 числа сьогодні в 11 часов. Ми е, всі діаспорою, всіми жлаючими зберемося на площаді в герою Майдану. Е, Ходой мы помнем тех людей, которые погибли, которые жертвами стали геноцида 1915 года. Хода будет происходить к Валам. Сначала мы помнем тех людей, которые погибли 32-33 годов Голодомора. Возложение цветов будет. Потом у нас будет программа на Валах. Именно посвященная геноциду мы исторически расскажем это событие. Э -э наши дети подготовили э -э стихи, которые они расскажут. И, в общем, почтим память тех погибших, которые э 24 апреля погибли ну, в день геноцида. У котры будет сбир на площади Героев Майдана. О 11 11.00. Опять одиннадцать Скажите, пожалуйста, по місту мы видим вот такие вот квіти, О, и у нас у студії вони теж сьогодні є. Давайте розкажемо, чому саме ця квітка. Що вона символізує? Этот... Этот цветок называется незабудка. В этом году незабудка символизирует три у нас составит из трех частей, четырех частей, четыре имеет значение. И составит из четырех цветов. В середине у нас стоит черный цвет. Это черная точка нашей истории. Это геноцид, это когда погибли более двух миллионов армян во время Первой мировой войны. Потом идет у нас светло-фиолетовый. Это настоящее. Черное наше прошлое. Символизирует прошлое. Светло-фиолетовое. Это наше настоящее. Это означает солидарность. Большие лепестки означают пять континентов света, куда попали наши соотечественники после резни, которые чудом остались живы после этого ада. Они попали по всему свету. И сейчас по всему миру живут наши соотечественники. Это наше будущее. А в центре идет солнышко. Солнышко – это вечность. Солнышко желтого цвета и составит из 12 частей. Это 12 эти камни, мемориальный памятник, который сейчас стоит в Ереване, который сегодня собирается миллионы людей из всего мира, я скажу, потому что у нас в Ереване вчера закончилась международный форум глобальный Собирались из всего мира, там обсуждались вопросы, уже не обсуждается, был геноцид или нет. Это уже доказано давно учеными, историками, правоведами. Они сейчас находят новые механизмы, новые законы. Как остановить, не дать, чтобы было такое преступление против человечества. Вот у нас такой символ, сейчас этот символ у нас по городу, по городу везде наклеено. Так, чтобы наши граждане знали, что это за символ и поддержали нас в этот день. Uh -huh. А сколько армян вообще насчитывается у нас в Кировоградской области? Есть ну, такая цифра? Ориентировочно, по всем нашим данным, ориентировочно где-то 10 тысяч человек живет в Кировоградской области армян. Uh -huh. Uh -huh. А сколько рассчитываете сегодня будет на площади? Сегодня мы рассчитываем, что будет очень много и к, наши, ну, к нашему ходу привлекаются не только армяне, а все желающие, которые готовы поддержать и помянуть этот День. Вы считаете, что украинцы и армяне это братский народ? <свят> это братский народ, который пережил такие же трагические ситуации, которые э, ну, пережили армянский народ. И мы совместными усилиями должны э, дать оценку этому преступлению, чтобы это больше не повторилось. Вот мы как армяне мы не требуем наказания тех людей или тех стран, которые совершили это преступление. Мы это все делаем для того, чтобы больше не повторилась такая ситуация, такие жертвы, которые на данный момент мы с исторических моментов исчисляем, чтобы mm -hmm. это, это больше не повторилось. Ну, это преступление против человечества это так и формулируется. Так надо это остановить. И все, сейчас не только армяне, все передовые люди во всем мире, везде, где сегодня собираются, не только собираются, чтобы была резни армян, это первые преступления Преступление человечества 20 века. Просто мы сейчас отмечаем столетию годовщину первые резни против человечества. Угу. Так что там все нации там входят. Шагин, а можно узнать, как, как молодежь к этому всему относится? Молодежь, естественно, чтит память погибших армян в 1915 году. Сегодня армянская молодежь примет активное участие в шествии. Мы будем совместно растягивать флаги, нести венки, нести цветы на валы. Вот. А в 14.30 примем участие в городской нашей Кировоградской высадки цветов деревь. Э, деревь, э, извините, деревьев, да, вот поэтому э, молодежь должна помнить и э, чтить память, потому что, ну, действительно это преступление было и мы помним это и не забываем из поколения в поколение. Вот уже прошло сто лет, но э, нынешняя молодежь пам'ятати це все. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нас у студію. Ми сподіваємося, що якомога більше людей долучиться до цього процесу. Давайте пам'ятати, давайте згадувати. Та і віримо, що буде тільки сонячне майбутнє у наших народах. Дякую вам большое. А ми цій небольшій рекламі.